осуществлен сионистский проект, государство Израиль создано. И, если мы помним, в 19 веке круги маронитов и арабских католиков были застрельщиками юдофобских настроений. А тут вдруг на них падает благосклонный взгляд и западных держав, США и Франции, и взгляд уже руководителей сионистского проекта, превратившегося в государство. Была бредовая доктрина Бен-Гуриона, после лобового столкновения и по сей день неразрешенного с окружающим арабским населением, чисто арабским населением вокруг полоски этой, где создано государство Израиль. Бредовая идея неарабского большинства на Ближнем Востоке. Сели так называемые мизраханим, востоковеды сионистского руководства, и они обнаружили, что на самом деле Ближний Восток, он не арабский. Вот Эфиопия не арабская, Персия не арабская, Турция не арабская. И вот даже в самом Ливане есть христиане. И, были запущены все возможные усилия, всячески налаживать связи со всеми этими странами, где, естественно, и западные державы имели свои плацдармы, так как в арабских странах. Иногда даже сионисты сталкивались с западными державами, как, например, в Эфиопии. НАТО поддерживала Эритрею, кажется, да, сионисты поддерживали самих эфиопов и оказались на одной стороне с Советским Союзом, против. Это просто даже курьезы, можно сказать, такие историко-политологические. Но с фалангами конкретно начинают налаживать всяческие связи. А между тем, в ходе Палестинской войны 1948 года примерно 600 тысяч минимум арабов покидают свои дома, изгнаны из своих домов. Значительная часть оседает в самих географических рамках Палестины, а некоторые за ее пределы, в Трансиордании, где государство Иордания образовано затем англичанами, и в Ливане. Естественно, эти лагеря становятся базой палестинского движения по ликвидации государства, созданного сионистским проектом. И понятно, что партия Катаев выступает решительно против палестинцев, против укрепления их позиций в Ливане. Происходят постоянные столкновения, каждая сторона может повести, совсем ничего не придумывая, факты зверской резни, и устроенные палестинскими боевиками против христиан, и устроенные христианами против палестинских лагерей беженцев на территории Ливана в 70-е годы. Если смотреть реальное число жертв, очевидно, будет больше жертв палестинцев, тем не менее. Одна такая резня в лагере беженцев Тильзатор, там было колоссальное количество жертв, в общем-то, очевидно, превосходящее все количество жертв христиан в тех событиях, которые были в Джуне, в других местах. В 1978 году вспыхивает там столкновение, фактически гражданская война, но ко всей той мозаике, которая была зафиксирована французами и забита, в эти шизофренические установления ливанского государства измышленного, присоединяется еще мощный палестинский фактор. Фактор, антиизраильский, и за которым стоит Советский Союз. То есть там уже нешуточное противостояние, которое буквально ливанское государство разрывает на части, и до сих пор оно, собственно, уже в таком состоянии, так и не оправившись, как более или менее единое государство, даже которое находится в состоянии перманентных террор. Израиль двигает свои войска до реки Литани в 1978 году и устанавливает теснейшее сотрудничество с партией Катаев, с фалангистами, поскольку из своих баз в лагерях палестинских беженцев постоянно наносятся террористические акты и удары ракетами ближнего радиуса действия по северу Израиля. И, соответственно, устанавливается тесное военное сотрудничество, так как бы смыкаются эти два проекта, сионистский проект и
христианского Ливана. Такая неожиданная встреча. До этого они соприкоснулись в 2020 году, когда делили территорию, английский мандат, который думал тогда, что сионистский проект будет то, что сионисты обещали, об этом расскажут потом. В 2020 году, в самом начале, они думали, что сионисты поставят товар, они не поставили. А французы хотели самую южную точку Маронитскую присоединить, и тоже им не удалось. А все имеется в виду товар это люди? Товар это люди. Сионисты обещали англичанам в течение десятилетия миллион мигрантов в Палестину. Это могла быть мощнейшая штука с точки зрения англичан. Но вместо этого вышел не то что пшик, а просто ноль. Еврейское население Палестины в 29 году сравнялось с довоенным перед Первой мировой войной. Тогда англичане резко развернулись от всемирной поддержки сионистского проекта к его померковному гашению и начали, в общем-то, проводить достаточно разумную политику. Но об этом будем говорить подробнее позднее. И вот соприкасаются, очень интересно, и идут рука об руку. Израиль создает армию Южного Ливана, называемый Цадар, Цвадрум Ливанон. Там было 3 христианских батальона, один друзский и один даже шиитский. Потому что шииты, коренное население Ливана, они тоже были против палестинцев и палестинских вооруженных формирований. На том этапе. В 1982 году, после очередных там терактов тех или иных, на самом деле давно запланировано, значит, вторжение с целью перекройки небольшой карты Ближнего Востока и хотя бы в одной отдельно взятой точке осуществления бредового, значит, как на иврите называют хазон, да, это видение, так сказать. Видение Бен-Гуриона, не арабского Ближнего Востока, в одной конкретной точке его осуществить. Израиль вторгается в Ливан, приводит к власти из династии деятель маронитских такого Башира Джумайля, сын, скорее всего, основателя этого дела партии Катай Пьера Джумайля. Надо, кстати, тоже сказать пару слов, но интересная фигура, где смыкаются как бы вот эти, значит, фашистские, юдофобские нотки. Ну, если кто-то слушает и думает, так я буду потом говорить о сионистском проекте, где там фашистские, юдофобские нотки. Наоборот, там мы будем о ней говорить особенно подробно. В армянском проекте немножко затронули, очевидный там, ну, конкретный фашист, который создал армянский батальон СС, который как бы там был нацист реальный, и, собственно, паралогическая юдофобия, которая в наше время имеет место в кругах армянских. Вот. И в сионистском проекте мы увидим, значит, тоже именно юдофобию и российские фашистские моменты тоже мы там увидим. По отношению к иудейскому народу, про арабов уже не говорим, понятно, по отношению к ним. А вот, значит, основатель партии Катаев познакомился с идеей партии Фаланг и с испанским фашизмом на Олимпиаде 1936 года в Берлине. Был такой праздник красоты и силы народов, как сказали нацисты. Было одно довольно заметное государство, но изгой тогдашнего бонмонда Лиги наций и прогрессивного мира. Но заметное государство, которое эту Олимпиаду бойкотировало ввиду нацистского режима. Как это государство называлось? Мы знаем. Оно называлось Союз Советских Социалистических Республик. А все остальные там бодро участвовали. И вот, значит, идеями причастился европейского фашизма основатель этой партии Катаев. И вот Пьер Джумайль, а тут, значит, Башир Джумайль, его коронуют в качестве президента Ливана, собственно, вооруженные силы Израиля, а его там убивают, ну там хватает вооруженных людей, крутых мужиков, его убивают, ведь вся идея этой, значит, безумной агрессии, вторжения в Ливан, захвата Бейрута, все просто летит.
Здравомыслящие люди, они всюду большинство, иногда просто их поздравляют. И среди тех же фалангистов, среди тех же ливанских христиан, в общем-то, начинают понимать, что идти в лоб против арабского мира, против мусульманского населения собственной страны, опираясь на израильские штыки, это достаточно безумно. И после этого начинает затухать и затухать сотрудничество, которое, собственно, сегодня фактически находится на нуле. Но в этом сотрудничестве ливанских маронитов и израильского государства имел место очень интересный момент, который хорошо показывает, что происходит, когда ты на полном серьезе думаешь, что ты будешь идти против людей, которые, как сказал наш президент, среди прочих бессмертных афоризмов, отражающих реальную созидательную белорусскую мудрость, соседей не выбирают. Соседи, они те, кто есть. Бывает, что соседи волки и медведи. Значит, надо жить и с ними. Израиль полностью оставляет территорию Южного Ливана на рубеже 2000 года. Подготавливается секретный план эвакуации израильских вооруженных сил всех опорных пунктов, без того, чтобы эта армия Южного Ливана была оповещена. И те люди, которые вот вчера братались, ездили друг к другу в гости, были командиры этой армии, и ее рядовые, и жили в своих домах, принимали в своих домах израильцев, ездили к ним в гости, они просто буквально в чем стоят? Бегут к израильской границе, буквально бегут, на чем-то едут, идут пешком со своими семьями и просят их пустить. Израиль милостиво их пускает через границу. Понятно, что там все уже вооруженные формирования, которые к тому моменту существуют. Еще остатки палестинцев, еще уже очень мощные шиитские, конкретно собираются с ними учинить расправу, и кто попал в их руки, учинили, конечно, и кровавые расправы тоже, кого-то судили, а кто-то даже просто уже остался жить. Как всегда, что-то приходит к концу, но страх, конечно, был ужасный, и акт этот предательства со стороны израильских вооруженных сил, конечно, по отношению к своим многолетним союзникам, к людям, которые были фактически товарищами по оружию. В общем-то, есть такие вещи, которые, как говорится, они записываются где-то в небесной канцелярии, и Всевышний не прощает такие вещи. Такие грандиозные акты предательства. И люди без всего, они их расселили где-то в гостиницах, селили, негласно Министерство обороны израильское приняло их на кошт. Ну, на кошт понятно, на какой, на нищенский. Их селили несколько семей в одном номере гостиницы, там, страшное оскорбление было для всех этих людей. Там были христиане, мусульман немножко. Ну, как мы сказали, был там шиитский батальон, был друзский батальон. Но друзы, по-моему, как-то все-таки... У друзов единоверцы есть и в Израиле, и в Сирии, и они как-то всюду. Вот, они никогда не были настроены на строительство своего государства, государственного образования национального. Они именно вот такая уникальная конфессиональная группа, и они никогда не пнулись создавать какое-то государство, кому-то устраивать чистки. Себя защитим, но никого трогать не будем. Мне доводилось беседовать с израильскими друзами на эту тему. Вот, один говорил, что вы променяли вашу веру на зевель. Зевель это значит просто дерьмо в общем переносном смысле, но и в буквальном смысле так называются все муниципальные дела, не государственные. Ну, государство должно уборку мусора организовывать. Уборка мусора, да? Зевель это мусор. Типа, вот пошли на национальное государство, этим утратили свою... Вот мы друзы, да? Мы в израильской армии воюем, мы в Ливане там в каких-то своих формированиях воюем, мы в сирийской армии, мы в Иордании. Для нас главное наша вера и вот как бы, да, а вот эти делать, устраивать государство и копаться в земле, это мы не стали. Ну, просто так друз говорит. Один из друзов. Одним словом, имело место очень страшное и интересное в плане политологического анализа параллели исторических событий
ходе израильского вторжения 1982 года в Ливан, которое нам очень напоминает события Бакинской коммуны. Бакинская коммуна, как мы помним, в качестве своей вооруженной руки пошла на использование отрядов Дашлак Цутюн, партии, которую смело можно назвать фашистской. И они учинили дикую резню, совершенно невообразимый погром мусульманского населения в Баку в 18 году. Израиль как раз таки имел свои мощные вооруженные силы. В этом плане Бакинская коммуна выглядит более выгодно в кавычках. Тем не менее, братья по оружию, фаланги, сказали, значит, мы готовы принять на себя, значит, поддержку тылов, вы наступаете. Вот, значит, заняли там палестинские лагеря беженцев. Ну, понятно, там были боевики, вооруженные люди, шли бои, оказывали сопротивление. Значит, лагеря, которые назывались Сабра и Шатила. И говорят, мы тут наведем порядок, значит, мы зачистим и будем, вот. Ну, вот, очень заметная такая среди израильских элит политических, называется мизраханим, востоковеды, да, люди, которые владеют арабским языком, они там на спецслужбах израильских, специалисты, да, они великолепно говорят по-арабски, говорят на нужных диалектах, если надо, да, кроме родного палестинского, так, ну, который вокруг слышат, да. Значит, удивляет идиотизм этих аналитиков. То есть они те, кто привели к власти Хамас в Газе в 80-е годы. Понятно, что это делалось с подачи спецслужб американских. Тогда был тренд на сотрудничество с исламистским терроризмом на фоне войны в Афганистане. И вот, значит, где они все были? Как могло прийти в голову израильскому командованию пускать бандой фалангистов в палестинские лагеря, где сколько бы ни было боевиков, но подавляющее большинство населения это не воюющие, это женщины и дети. Они учинили там страшную резню, и протест буквально всенародный поднялся в государстве Израиль, не говоря уже о том, что делалось во всем мире, и в мусульманском мире особенно. Вот. И израильские представители ООН сказали, что мы не имеем, это не мы сделали. Да, действительно, израильские солдаты не были теми, кто резали, это делали бандиты-фалангисты, причем со всеми чудесными подробностями, все-таки, значит, скажем такой момент, значит, они вырезали кресты на спинах трупов, так они, так сказать, утверждали свою идентичность, вырезая кресты. Ну, ни у кого не было сомнений, что израильские солдаты не вырезали кресты, да, но тот, кто сделал это возможным, причем Израиль поставил тогда под ружье все свое войско, совершенно непропорционально, и это привело не к эффектизации кампании, а фактически лишь к большему количеству процентов потерь на израильской стороне. Туда были введены 9 из 11 бронетанковых соединений израильской армии и громадное количество резервистских частей и соединений. И неужели из всей этой массы нельзя было найти войска для патрулирования палестинских лагерей? И надо было людям, по которым вы знаете все, вы же востоковеды, дать им, значит, свести вот эти счеты, имея уже опыт того, что происходило в Терезатор в 70-е годы, эти же люди сделали. Вот интересные такие параллели. Ну, на сегодня Ливан как бы мечтает о мире. Сложившиеся геополитические реальности тоже уже невозможно перекраивать, пока не приходит какой-то коренной скачок обстоятельств. В общем-то, все согласны сегодня в Ливане оставаться в пределах этих границ, установленных французами, трогательного периода перехода из колониализма в неоколониализм, который по сей день Франция не оставила. Что, о чем мы можем видеть очень много поучительных передач по бакинскому телевидению. И услышать интереснейшие анализы на великолепном русском языке. И вот в тот момент они установили эти границы, уже есть это государство. Но говорят, что потихоньку надо все-таки реформировать эту систему. Плюс продолжающиеся столкновения непрерывные на южной границе. Плюс шиитские боевые, значит, группы, которые пришли на смену палестинским, которые там имели место. Вот такой ливанский проект. То есть бредовая идея забить какой-то суверенный немусульманский плацдарм
чувствительную точку мусульманского мира, крах этого проекта, создание государства, которое теоретически должно было быть основано на этнической чистке, практически не могло быть основано на этом, и непрерывное кровопролитие без выхода, без конца и края, вплоть, собственно говоря, до наших дней. Вот это ливанский проект Франции, который затем поддержало государство Израиль, созданное в результате сионистского проекта. На каком-то этапе активно туда сунули нос американцы. В 1958 году они высадили войска в 1982 году, потом увидели, что более или менее делать там нечего. Так мы вкратце рассказали о ливанском проекте. По дороге к самому проекту, который, собственно, больше всего интересует нас. Ну и ввиду колоссальных связей человеческих между Белоруссией и Израилем, собственно, есть многие десятки тысяч семей, где часть членов семьи живут там, часть там, приезжали с разных стран. И в плане, конечно, политологической актуалии, потому что геополитическое значение современного государства Израиля, оно несравнимо, конечно, ни с Арменией, ни с событиями в Ливане. С Ливаном оно тесно связано. Но прежде всего нам надо будет рассказать о том, что сионистский проект был придуман, измышлен и теоретически обоснован людьми, которые никак не принадлежали к иудейскому народу. Он родился в среде христиан-миссионеров.